И привет-привет, с вами как всегда Арина. И сегодня у нас хороший улов. Смотрите. И не забывайте про меня, Снежану. Я в GTA San Andreas играю. Ага. Кстати, она хорошо в это играет. Короче, вернемся к делу. У бабушки появился котенок. Так, почему-то его не видно, потому что он черный. Но он очень игривый. Вон он. Его зовут Черныш. Он такой миленький, он все свою лапку грызет. Он такой маленький. Ведь правда? Ну, считайте, кому понравился он. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ой, смотрите. Ведь правда он крутенький. Ой, какой миленький. Только вот у него когти острые и часто любит на подоконнике. Ну что ж, на этом все. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.